Заткнись! Делими, что не так? Разве ты этого не слышишь? Чего этого? Какой-то странный звук. Она что-то режет. Это какой-то стук. Что-то стоит на плите. Книга тоже здесь. Шары, книга, книга заклятий. Значит, ведьмин суп. Если мы съедим этот суп, то будем вечно танцевать. Дали-мали-уля-уля, она ведьма, это точно. Дали-мали-уля-уля, этот супчик заколдован. Дали-мали-уля-уля, круть-круть, хоп-хоп. Дали-мали-уля-уля, она ведьма, это точно. Дети, что вы тут делаете? Что делать? Далеми, далеми. Что это был за звук? Далеми, это я. Дальтоки. Спасибо тебе большое, что нашла меня сегодня. Да нет, извини меня. Наверное, ты испугалась. Я знала, что ты меня найдешь. А еще большое спасибо, что вы меня починили. Ну что, давай ложиться спать. Во сне у нас будет интересное приключение. Ну, полетели! Вместе с тобою мы полетим над землей. Яркие звезды светят нам вместе с луной. Держишь крепко, и мне совсем не страшно, что отпустишь вдруг. И ты тоже знай, что я рядом, мой друг. Мы будем вместе. Вместе с тобой. Вместе с тобой. Будем всю ночь, как птицы, летать. Будут опять нас приключения ждать. Мы полетим, как фея Динь-Динь. Воспарим мы над луной. Увидим круг планет. Откроем новый свет. Будем там вдвоем. Мы с тобой. Мама, все готово. Потрясающе! Я тоже закончила. Мы сделали это! Мы молодцы! Скорее бы папа пришел домой! Сделаем ему сюрприз. Вот он удивится, когда войдет. Я пришел. Милый папа! А что здесь вообще случилось? Папа! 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 Ну, с днем рождения тебя. Просто это... Мы хотели приготовить тебе чудо-праздник. А вышел этот беспорядок. Прости. Да ничего. Спасибо вам. Да, кстати, откуда у вас этот торт? Знает папа, как испечь красивый торт легко. Знает папа, что восторг приносит торт его. Но сегодня у него день рождения. Так что сами торт для папы мы сделали. Это была идея Делеми. Она решила, что тебе нужен собственный торт. И мы приготовили его для тебя. Для меня?
Ух ты! Далеми! Вот только, пап, он сплющился! Еще не видел столь красивых тортов в жизни я. Еще не видел столь огромных тортов в жизни я. Ведь любовь в него вложила моя семья. Вы все столько сделали для меня. И за это огромное вам спасибо. Ура! С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, наш папа! С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, наш папа! С днем рождения тебя! Спасибо! Люблю вас! Что? Кажется, тебе нелегко пришлось. Все равно, я очень люблю Луни. Знаю. Папа, почитаешь мне эту сказку? Гадкий утенок? Да, Луни будет интересно. Ладно. Давным-давно в одном пруду жила семья уток. Они были... Ты чего? Папа, кажется, Луни скучает по маме. Ну, наверное, так и есть. Папа, мы должны найти семью Луни. Отыскать должны маму утку мы. Скажите, вам не приносили утку? Вы не видели здесь нигде его маму. Она похожа на него. Мы пойдем туда. Не видела. Мы пойдем сюда. Нет, не знаю. Луни, Луни, потерялся. Я не видела. Где же мама? Где мама Луни? Может, она Луни тоже не может отыскать. Сдаваться не надо, Луни. Пойдем, мы найдем твою маму. Все вместе, все вместе. Мы ее отыщем. Все вместе, все вместе. Мы тебе поможем. Все вместе, все вместе. Мы ее отыщем. Все вместе, все вместе. Все на свете сможем. Все вместе, все вместе. Мы ее отыщем. Все вместе, все вместе. Мы тебе поможем. Все вместе, все вместе. Мы ее отыщем. Все вместе, все вместе. Мы сможем все. Только верь в твою семью. Мы найдем все вместе. Маму мы твою найдем. Луни, куда ты побежал? Ребята, будем тренировать пируэт? Да! Один, два, три. Один, два, три. Очень хорошо. Еще разок. Я тоже один, хочу, два, как они. Три. Один, ну-ка, два, три. Попробую тоже. И... Я совсем не умею танцевать балет. Далеми, я пришел домой. О, а почему ты такая грустная, Далеми? Я разлюбила балет. Что? Почему? У всех получается, а у меня нет. Это совсем не весело. А, ты не права. Все мы вначале ничего не умеем. Но ведь мне так хочется делать разные красивые движения. А делаю только скучные. Не скучные, очень веселые. Веселые? Угу. Пуант, флекс. Пуант, флекс. Пуант, флекс. Папа, у тебя пуант, получается? Флекс. Что дальше? Дальше плие. Ноги ставь вот так и вниз. Вот так? Совсем не умеешь. Делу должны мы учиться, чтобы учиться.
сердце зовет, только вперед, и всегда буду я к мечте стремиться. Знаю, я больше не сдамся, точно дойду до конца. Еще раз повторим, еще раз повторим. Папа, теперь я умею танцевать балет. Конечно же.